Сейчас хоть что-то видно. А потом опять нихуя. Будем Вот и все. останавливаться и Давай мы с тобой пойдем. Не хотим. За нами, сука. Ебать твою мать. Видно, там что-нибудь видишь? Да нихуя не видно, вот. Пиздец, все. Вот и все. А опять, ты пизда, остановились. Нихуя не видно. Вообще нихуя. Вот как ехать? Блядь, какое окошко, блядь, смотри, блядь. Какое окошко? О, поехали. Вот что-то чуть-чуть видать. Вот сейчас ветер сильный. Поехали дальше. Ебать мой хуй. Это вообще гол. Как так? Вот это дорога веселая. Опять гол. Он за нами идет. Нихуя.